Что так сердце распригожено, словно ветром тронуло струну? В это шоу столько денег вложено, для чего? Убейте, не пойму. От трагедии до фарса верст немерено, от Донецка до Кремля еще длинней. Ты под душем танком шел уверенно, пробивая дно кувалдою своей. Разлетались над Ростовом в небе чепчики, словно белый пух от тополей. И влюбился вдруг народ доверчивый в яркий свет от лысины твоей. А потом уже пошло, как по накатанной, тишина над древнею Москвой. Широко ж губа была раскатана, только взял и вышел весь герой. Видно, что душа у всех просила праздника, ведь нельзя же вечно ждать и ждать. Оказался повар наш проказником, гонорар за этот цирк сумел сорвать. Он сказал всего три слова на прощание: мы взбодрили всех, и был таков. Растворялись в небе обещания вместе с душами наивных простаков. Сколько мальчиков еще сгубить положено, сколько душ каталкой раскатать, чтоб театр имени Пригожина смог свои гастроли снова распродать. Этот мир уже совсем, совсем не ласковый к простодушным нашим дуракам. Он кровавою пропитан сказкою, отдан он на откуп мудакам. Так не будь и ты таким доверчивым. Вспоминай уроки, вспоминай. Ты не верь улыбкам гуттаперчивым, и в театр такой билет не принимай.